О любви говорят всегда в этот праздник очень много. Замечательно сказал Боренька наш. Аркаша спел замечательную песню. Ну, я попробую, если вы разрешите. Давайте, не кокетничайте, Рома, давайте. Никто тебя не любит так, как я. Никто не приголубит так, как я. Никто не поцелует так, как я. Любимая, хорошая моя, ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? А для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Но кто тебе сказал, что нынче осень и золотые листья на ветве? Но кто тебе сказал, что ровно в 8 я не приду, любимая, к тебе? Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твои сердце стучат? С кем ты делишь печаль? Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? И вот стою в окошке он, а за окном чужая сторона. И вспомнил я тогда твои глаза, хорошая, любимая моя. Ну где же ты, где? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Дорогие мои девочки, женщины, вы все молодые, такие красивые. Столько вы приносите в наш дом радости, много радости. Посмотрите, вот, мужички, на наших девушек, какие они все красивые, какой огонь еще горит у них в глазах. Они, наверное, вспоминают свои праздники 8 марта, когда рядом были их молодые принцы, и когда они готовы были перед ними на все. Они любили, их любили. Так любите же и дальше, потому что любви много не бывает, мои дорогие, а в нашем доме радость. Все соткано из любви. Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Ну где же ты, любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Ну где же ты? Все!
любовь моя? Для кого твои глазки горят? Для кого твое сердце стучит? С кем ты делишь печаль? Спасибо!